Наша боль, взлетно-посадочная полоса. Знаю, что вы уже анонсировали, что есть деньги. Подробнее расскажите, потому что, ну, на самом деле на это смотреть уже сил нет. Все. Но это наша боль, по-моему, последние лет 20, да? Да. Да, очень многие об этом говорили. Действительно, это тот приоритет, который в том числе и ставил президент Украины, потому что все понимают, развитие Одесского региона, развитие Одессы, любые туристический бизнес, транспортная логистика без нормальной функционирующей взлетно-посадочной полосы просто невозможно. Тут полгода, я практически, наверное, каждую неделю мы там совместно, в том числе совместно с мэрией города, потому что это объект городской, мы этим занимаемся. Я думаю, что в ближайшее время мы начнем строительные дата работы. какая-то есть? В ближайшее над время это взлетно-посадочной. хорошо звучит. Ну, у вас будет повод еще раз со мной пообщаться. Нет у вас даты, Это же да, будет все-таки? прекрасно. Я же вам сказал, в ближайшее время. Нет, вы не сказали. Ну хорошо, давайте Я поговорим тогда о думаю, общественниках. что в течение месяца-полтора мы начнем. Это максимум 1,5 месяца. Я надеюсь. Чтобы вы уже Тогда, начинали знаете, волноваться ровно через 1,5. Я Мы надеюсь. практически здесь, каждый раз встречаясь с вами, просим у вас какое-то обещание. Давайте, если это появится информация, то в нашей студии это будет эксклюзивом, и вы расскажете, какие планы по взлетно-посадочной полосе появились. Выманиваем вас на эфир, потому что это Говорить, сложно да. обычно.